morning to you all. Good morning to you all. Доброе утро всем. It's a great honor to be able to join you here in Moscow, my second visit, last time 25 years ago. Для меня большая честь быть сегодня здесь среди вас. Это мой второй визит в Москве, первый был 25 лет назад. And I'm especially grateful and honored to be invited here by the Institute of Philosophy. Для меня особая честь быть приглашенным на Институт философии. By the Tibetan office. Представителем Калмыцкого монастыря и главным ламой Калмыкии, Верховным Тилой Ринпоче, по приглашению которого господин Волос прибыл в Россию. And by the full cooperation and the help of my friends Andrei and Tilo Ринпоче. Thank you. Благодарю моего друга Андрея и представителя Далай-ламы за большую помощь. And also a great pleasure to finally meet face to face Professor Mitya Minsky, with whom I collaborated, corresponded for some years now. И для меня большая радость наконец встретить лицом к лицу профессора Минского, с которым мы только переписывались, мы никогда не виделись лицом к лицу. So the topic that I would like to address this morning addresses a possible hypothetical convergence between Buddhism and science, particularly physics. Тема, о которой я сегодня хочу говорить, это гипотетические возможные точки схождения между буддизмом и наукой, а именно физикой. Among the more than 20 meetings, mind and life conferences we've held since 1987, three of them have been on physics and Buddhism. Из 20 конференций, которые мы провели за последние какие-то годы, три были посвящены именно соотношению буддизма и физики. And I have the honor of serving as one of the two interpreters for each of those meetings. So there were two interpreters. I was one of them for each of these meetings. На этих встречах были по два переводчика, и вот я имел честь быть одним из переводчиков. Nowadays there is a lot of discussion and debate between Christianity and science, especially biology. Теперь много говорят на такую тему, как христианство и наука, особенно христианство и биология. And there are really debates between religious belief or faith and doctrine versus science. И противостояние тут между представлением диалог между религиозной верой и наукой. These are often presented as debates between reason and faith. Часто это представляется как дебаты, спор между разумом и верой. I have to admit, I don't have much interest in these debates. Я должен сказать, что в этих дебатах эти дебаты меня мало интересуют. They don't seem to go anywhere. Потому что они как-то ни к чему не ведут. The Christians hold to their Christian beliefs. The scientists, if they are atheists, they hold to the atheist belief. No one moves. В результате христиане остаются при своих верованиях, ученые остаются при своих взглядах. Никто со своей точки зрения не сдвигается. So throughout this presentation, I will be pointing at a points of contact between Buddhism and science, but not Buddhism as a religion, simply as a body of faith or doctrine. В моем докладе я буду говорить о точках схождения между буддизмом и наукой, но под буддизмом в данном случае я буду иметь в виду не некую веру. There are undoubtedly many religious elements within Buddhism. Конечно, в буддизме много есть элементов того, что мы называем религией. The nature of karma. Понятие, идея кармы. Of nirvana. Идея нирваны. The qualities of Buddhahood. Понятия и качества природы Будды. These are not issues that readily lend themselves to investigation scientifically or even philosophically. Эти понятия, эти темы не позволяют какого-то научного исследования или даже философского исследования. These are really matters of faith for the Buddhist community. И это действительно моменты веры для буддийской общины.
But within Buddhism there are also multiple philosophical schools. Но в буддизме, как вы знаете, есть много действительно философских школ. And the training in such schools, such as Madhyamaka, Yogacara, this is truly philosophy. И, как сказать, образование, тренировка ума, которые получают в рамках этих школ, например, в рамках школы Мадьямака или в рамках школы Йогачары, это действительно философское обучение, философская философия. The type of issues raised are clearly the philosophical issues. Проблемы, которые обсуждаются в этих школах, это действительно философские проблемы. And the way that, how do you say, professionals engage with them is by means of reason, logic, debate. So really, it's philosophy. И те, кто занимаются, ну, можно сказать, профессионально этими материями, этими школами, они действительно пользуются прежде всего разумом. But a point that His Holiness Dalai Lama has often emphasized, and which I fully agree, is that there are also elements in Buddhism that are clearly experiential or empirical. И как его святейшество Далай Лама неоднократно подчеркивал, и в этом я с ним совершенно согласен, в буддизме есть много того, что исходит из непосредственного опыта. So this, it is this facet of Buddhism, or this, yeah, this facet, that I'd like to emphasize in this presentation this morning. И в моем докладе я хочу подчеркнуть именно эту сторону. But before going to Buddhism, I'd like to do a very brief historical overview of developments in modern science. Прежде чем перейти к собственному буддизму, я хотел бы сделать краткий обзор последних этапов развития науки. In very broad outline. В самом широком. I would suggest that 400 years ago, Galileo launched the first true revolution in modern science. Ну, я бы сказал, что примерно 400 лет назад Галилей начал действительно первую революцию современной науки. And an indispensable feature of his mode of inquiry was the very careful, meticulous observation of the types of phenomena that he wanted to understand. И центральным в его методе было такое тщательное наблюдение за теми явлениями, которые он хотел изучить. This included both celestial phenomena, the sun, moon, planets and stars. И тут речь идет и о небесных телах, солнце, луне и прочих планетах. As well as terrestrial physics. И также о, так сказать, том, что мы имеем в виду на Земле. On the basis of his very careful observations and, in some cases, experiments, he overcame the dogma of medieval scholasticism, and by so doing, he launched a true revolution in the physical sciences. И вот своими такими исследованиями он преодолел догмы средневековой философии, средневековой науки, и таким образом положил действительно начало науки современной. 250 years later, Charles Darwin did something similar for the biological sciences, the life sciences. Через примерно 250 лет Чарльз Дарвин сделал нечто подобное для биологии, для науки о жизни. Based upon 25 years of meticulous observation of living organisms. И в его случае тоже эти выводы были основаны на многолетних тщательных наблюдениях живых существ. He formulated, of course, the theory of evolution based upon natural selection. И он сформулировал известную теорию естественной эволюции, основанной на естественном отборе. Which overcame or certainly challenged the dogma of the Christian Church. И опять-таки, как он бросил вызов догмам христианской церкви. And he launched a true revolution in the life sciences. И опять-таки, это была революция в науках о жизни. When I speak of the word revolution, I'm suggesting this is the meaning, and that is after Galileo, we can no longer look at the placement of our planet and the nature of the stars, the sun and moon. We can no longer look at the universe in the same way. We have irreversibly changed. We cannot go back. Какой смысл вкладывать слово революция? В
случае Галилеи, после того, что он понял и показал о месте Земли, даже во Вселенной, мы не можем вернуться к тем представлениям, которые существовали до него. Similarly, once one has understood Darwin's theory of evolution and the empirical evidence behind it, there is a true revolution in our understanding of living organisms. You cannot go back to a pre-Darwinian view. Подобно же образом, после того, как Дарвин представил определенные наблюдения над живыми существами и сделал определенные, так сказать, теоретические заключения из этого, мы уже не можем взять и вернуться к каким-то взглядам, которые существовали до Дарвина. In the late 19th century, the American psychologist William James and the German psychologist Wilhelm Wundt simultaneously launched a science of the mind. В конце 19 века американский, у нас учащий, Уильям Джеймс и почти одновременно немецкий психолог Вильгельм Вундт начали революцию в изучении сознания. Both of these pioneers of modern psychology proposed that the primary method for investigating the mind should be introspection, entailing meticulous direct observation of mental phenomena. И вот оба эти психолога начали революцию в психологии тем, что предложили как метод тоже тщательное наблюдение путем интроспекции и путем именно тщательного наблюдения всех явлений сознания. But by 1910, the year of the death of William James, this emphasis on the direct observation of mental phenomena was buried. Before or after? 1910, right around that. Within a very short time, I can expect. И примерно около 1910 года, когда умер Уильям Джеймс, эта идея тщательного наблюдения за, прямого наблюдения за фактами сознания, она как-то была оставлена. It was completely overshadowed starting about 1910 with the new movement of behaviorism, refusing to look inwards, but rather focusing on outer behavior. И после 1910 года возобладал подход, который называют там бихевиористским, то есть уже не предпочли наблюдать поведение живых существ, а не смотреть, тщательно наблюдать факты сознания. So the emphasis went away from observing the mind to observing behavior, and then more recently from behavior to studying brain. Акцент был перенесен с изучения сознания на изучение поведения, а позже, ближе к нашему времени, значит, речь уже пошла в изучении мозга. And I would suggest that although the mind has been scientifically studied for now 135 years, there has been no true revolution in the mind sciences. Я сказал бы, что хотя сознание изучается научными методами примерно 135 лет, подлинной революции в этой области все-таки еще не произошло. Mental states have been simply equated with behavioral dispositions. Состояния сознания просто были идентифицированы с какими-то, так сказать, поведенческими фактами поведения. Диспозициями. Конечно, это возможность что-то, ну, это поведенческими диспозициями, если можно так вот сказать. And they've been equated with brain function. И также состояния сознания были отождествлены с какими-то функциями мозга. But the materialist assumptions about the nature of the mind and consciousness that were very prevalent 135 years ago are still equally prevalent. Но материалистические представления вот о природе сознания, которые существовали 135 лет назад, они по-прежнему существуют сейчас, и им, по сути дела,
серьезный, им серьезный вызов так и не был брошен. So what have been the results of the domination of the Mayan sciences by the dogma of scientific materialism? What are the consequences? Каковы же последствия господства этого научно-материалистической точки зрения в области изучения сознания? In short, I would say this domination by materialist dogma has kept us in the dark with respect to the nature of consciousness. Я бы сказал, что господство этой материалистической догмы до сих пор держит нас во мраке, во мраке неведения относительно природы сознания. Consciousness itself becomes a blind spot in the materialist vision of reality. И само сознание остается как бы белым пятном вот, в материалистическом познании действительности. So at this point in 2010, there is still no scientific definition of consciousness. И, так сказать, после 1910 года так и не было выработано никакого научного определения сознания. There is no consensus anywhere. Нет никакого консенсуса между учеными кем-либо. Consciousness is objectively or technologically unmeasurable, undetectable. И то, что мы называем сознание, остается не поддающимся ни измерению, ни какому-то конкретному исследованию. So it cannot be measured scientifically. То есть мы его не можем измерить какими-то принятыми научными методами. The neural correlates of consciousness, the neural correlates of consciousness. Correlate is something very closely related. Neural correlates, sorry. This refers to the minimal amount of neural activity that is needed to generate consciousness. That's the meaning of it. Мы все равно еще ничего не знаем, вот, так сказать, о коррелятах в нервной системе, тому, что мы называем сознанием. То есть что соотносится с сознанием вот, так сказать, в нашей нервной системе. Point is, we don't know what they are. We don't know what they are. То есть мы не знаем, где искать или где они находятся вот эти корреляты. Outstanding neuroscientists such as Christoph Koch from Caltech, California Institute of Technology, are investigating, but have not found yet the neural correlates of consciousness. Вот видный ученый такой, как значит, профессор Кох из Christoph Koch из в Калифорнии, он пытается вот искать эти корреляты, но все равно их не находит. Нейронные корреляты. Спасибо. And then we can ask a very basic question. What are the necessary and sufficient causes that are needed to generate consciousness? Necessary and sufficient. Можно тогда поставить вопрос, каковы те необходимые и достаточные условия, которые приводят к возникновению сознания. We don't know. Мы не знаем, каковы эти условия. Can robots become conscious? Вот роботы, скажем, есть у них сознание? Is this laptop conscious? Вот есть ли сознание у этого компьютера? A human fetus during the first trimester, the first 3 months, conscious or unconscious? Скажем, человеческий зародыш в течение первых 3 месяцев своего существования обладает сознанием или не обладает? A person who is brain dead, living on with artificial life support, conscious or unconscious? Человек, у которого уже мозг умер, а он живет с каким-то искусственным там сердцем или кровообращением, вот у него есть сознание или нет? Bacteria. Есть ли сознание у бактерий? Viruses. У вирусов. Absolutely. What is conscious? What is not conscious? Вообще, так сказать, речь идет о том, что есть сознание, что не есть сознание. The answer is homogeneous. The answer to all those questions is homogeneous. Homogeneous, the same. Да, и, так сказать, ответ на все эти вопросы один и тот же. There is no scientific knowledge. В этой области нет научного знания. A very basic question, how does the brain generate consciousness, or how does it even influence mental phenomena? You drink one pint of vodka,
It influences the mind. How does it go from chemicals to subjective experiences? Вот такие вопросы, как мозг порождает сознание, или как что-то воздействует на сознание, скажем, вы там выпили литр водки, это как-то воздействует на ваше сознание, но как? Or inversely, the opposite direction. If I take a sugar tablet, a placebo, and believe this will help my migraine headache, and I take it and I believe this will help, this is a great doctor, placebo effect often works, but it's not a placebo effect, it's a mental effect. Или возьмите такой вот казус, то, что в медицине называется плацебо. Я беру таблетку, которая там кусок сахара. Мне какой-то большой доктор сказал, что она мне поможет. Я беру эту таблетку, и она мне помогает. Значит, это чисто какой-то вот феномен сознания. Как это работает? How do subjective experiences like belief, expectation, faith, how do they influence the brain and the body in exactly the ways that we expect? Или как вот воздействует на наш мозг такие вещи, как ожидание, надежда, вера, как все это действует? The answer is we don't know. И ответ мы не знаем. So perhaps we should go back to the time of William James. Может быть, очевидно, нам надо вернуться ко временам, ко времени Уильяма Джеймса. And reassess fundamental assumptions, fundamental materialist assumptions about the nature and origins of consciousness. И, так сказать, подвергнуть новому анализу, по-новому посмотреть на те исходные материалистические предположения о сознании. Some of the most innovative and revolutionary thinking in this regard comes not from psychologists or from neuroscientists, but from physicists. И наиболее революционные, так сказать, инновационные идеи в этой области приходят сейчас не от психологов и от тех, кто изучает нервную систему, а от физиков. One of these is the very distinguished Russian physicist Andrei Lint. Вот один из них известный русский физик Андрей Линде. Thank you. I get my pronunciation correct. Who I believe is a colleague of Professor Mensky also. Do you know each other? Ваш коллега, профессор, коллега профессор. В одном институте работает. He is now at Stanford University, where I earn my own PhD. Теперь тут в Стэнфордском университете, где профессор Уоллес делал свой PhD. And here are two statements by him that I think are quite provocative. И вот вы видите на экране два высказывания Андрея Линде, которые достаточно, так сказать, провокативны. So I will read them, just read through, and then leave it to you the challenge to try to translate into Russian. From Андрей Линд, the standard assumption is that consciousness, just like space-time before the invention of general relativity, plays a secondary subservient role, being just a function of matter and a tool for the description of the truly existing material world. But let us remember that our knowledge of the world begins not with matter, but with perceptions. Обычное, стандартное, исходное предположение заключается в том, что сознание примерно как, или совсем как, сказать, время и пространство до разработки общей теории относительности. Так вот, что это сознание – это нечто вторичное, имеющее лишь служебную роль. И это всего лишь функция материи, некий инструмент для описания действительно существующего материального мира. Но давайте вспомним, что наше знание мира начинается не с материи, но с наших ощущений. And then he raises a very provocative question. И тогда он задает очень провокативный, провокационный вопрос. Is it possible that consciousness, like space-time, has its own intrinsic degrees of freedom, and that neglecting these will lead to a description of the universe that is fundamentally incomplete,
What if our perceptions are as real, or maybe in a certain sense are even more real than material objects? Не обстоит ли дело так, что сознание, подобно пространству времени, имеет свои собственные внутренние степени свободы, и что пренебрежение этими степенями свободы ведет нас к описанию Вселенной, которая в основе своей неполна, по определению неполна. Что если наши ощущения... Это восприятие. Восприятие. Ну, восприятие я по-русски нельзя сказать. Ощущение, ну, хорошо, но как по-русски мы не можем сказать, восприятие я. Восприятие, концепции, что если они столь же реальны, а может быть в известном смысле даже более реальны, чем материальные объекты. Thank you all for your collaboration. He is challenging an assumption that has dominated the mind sciences from the beginning. The assumption is that all states of consciousness simply emerge from the complex interactions of matter. Таким образом, вот Андрей Линде бросает вызов устоявшимся представлениям, согласно которым все проявления сознания – это лишь результаты некоторых взаимодействий между какими-то материальными, так сказать, составляющими. Suggesting maybe this assumption is simply false. И вот он, так сказать, берет на себя смелость. Предположить, что вот эти исходные представления неверны. And has never been corroborated by empirical evidence. И что эти представления никогда не были должным образом подтверждены, так сказать, экспериментально. Now I would like to give here, I'm going in a tangent briefly, give here an analogy. Вот сейчас я хочу дать вам некоторую, представить вам некоторую аналогию. It's simply one of my favorite anecdotes from recent astronomy. Это один из моих любимых анекдотов из недавней истории астрономии. During the period 2003 to 2004, the Hubble telescope was used for a project called the Hubble Ultra Deep Field. It was an exposure. It's a Hubble telescope orbiting the planet. Hubble telescope. Sorry for my ignorance. Хаббл телескоп. Значит, вот речь идет об этом Хаббл телескопе, телескопе Хаббла, на котором... Есть космический телескоп, который смотрит дальний свет. Это его имя, название. Это название. Вот речь идет об этом телескопе, который проводил некоторые, значит, с помощью которого проводились некоторые наблюдения в 3-4 году. It's only an analogy. Это всего лишь, конечно, аналогия. But those who were directing the Hubble telescope found one very tiny region of space that seemed to be very dark. Вот те, кто работали с этим телескопом, обнаружили во Вселенной какую-то вот точку, которая оказалась очень темной. It was just 1/10 the diameter of the full moon, so a very minute region of the night sky. Она была, значит, вот всего в диаметре 1/10 Луны. They focused the Hubble telescope on this one tiny dark spot of the night sky for 1 million seconds. 1 million seconds. 1 million seconds. И вот в течение миллиона секунд этот самый телескоп был нацелен на это черное пятнышко. It was exactly like a long exposure with ordinary photography. You keep the lens open for a long time, a lot of photons come out. Это была как бы фотография с такой длинной экспозицией. This took place over 400 revolutions of the Hubble telescope around the Earth. 400. So 400 and then and over. Yeah, and
на протяжении 400 оборотов этого телескопа вокруг Земли. Because of this very long exposure, they were able to photograph galaxies that were 10 or 11 billion light years away. И благодаря вот этой долгой экспозиции они смогли сфотографировать галактики, которые в каком-то жутком расстоянии. 10-11 миллиардов световых лет от нас. Which means they were looking back into time 10 or 11 billion years. Таким образом получилось, что телескоп как бы смотрел назад во времени на несколько миллиардов лет назад. They could observe the early formations of some of the earliest galaxies in the universe. И они смогли таким образом наблюдать формирование старых галактик. And in that tiny, very dark spot of the night sky, they observed nearly 10,000 galaxies. Именно exactly in this. In that tiny, can I have your pen? И вот так получилось, что именно в этом черненьком маленьком пятнышке они вот увидели и смогли наблюдать все вот эти галактики. 10 000. Честно говоря, я не понимаю, как в этом пятнышке все эти галактики. 10,000 galaxies. 10 000 галактик они наблюдали за время экспозиции в этом маленьком пятнышке. Вот это я не понимаю. Дальних галактик. To give you an idea, if you hold a pen like that, you see the amount of space the end of the pen displaces. You look at it. Вот пример с этой ручкой, да, что если смотрите, and so what do we see? No, that region of space, that tiny region of space, 10,000 galaxies. Упорно утверждает, что вот в этой маленькой точке содержалось 10 000 галактик. Как это, я не знаю. And one galaxy has roughly 100 billion to 1 trillion stars. И в каждой галактике было какая-то куча триллионов звезд. So, between 100 billion and 1 trillion, that range. Okay, it again is only analogy. I'm celebrating the tremendous advances from the time of Galileo, who had a 30-power telescope, to the Hubble telescope, how far it has advanced in 400 years. I think it's fantastic science. Мы можем видеть, что за 400 лет, прошедшие со времен Галилея, вот такой прогресс в телескопах. Вот там был маленький телескопчик, а теперь вот такой. It expands our vision of the physical universe. Естественно, это расширяет невообразимым образом наши возможности наблюдать Вселенную. But it raises the question. Возникает вопрос. Where is there similar sophistication and advances in directly observing the space of the mind? Вопрос в том, есть ли у нас подобный прогресс в наблюдении за пространством сознания? About 110 years ago, William James, of course, declared psychology indeed is today hardly more than what physics was before Galileo. William James 100 с лишним лет назад сказал, что психология, по сути дела, сейчас примерно, то есть вряд ли более развита, чем физика до Галилея. I would suggest, I know this is controversial, but I have no problem with that, that the scientific study of consciousness is today hardly more than what physics or astronomy was before Galileo. И я бы сказал, что до сих пор изучение сознания находится примерно на таком же развитии, как физика до Галилея. So this is where we come finally to Buddhism. И вот теперь мы наконец приходим к буддизму. I would suggest, from my experience, most Buddhists are really overwhelmingly religious Buddhists. Я бы сказал, что большинство буддистов это преимущественно и в основном люди религиозные, они религиозные буддисты. Their faith in Buddhism is very similar to the type of faith or mental attitude of a very devout Christian. И их вера в положение буддизма в принципе такого же рода, как вера христиан. A much smaller percentage
of Buddhists today, for example, in Tibetan Buddhism, a much smaller percentage, are true philosophers. Лишь небольшой процент, меньший процент буддистов в современном мире, особенно это справедливо для тибетских буддистов, их можно назвать философами. So their understanding is based not only on faith, but also reason and logical analysis. Свое понимание мира эти люди основывают не только на религиозной вере, но и действительно на философском анализе. And then there's even a smaller percentage, who I would say are true Buddhist scientists. И еще меньшее количество людей, еще меньший процент буддистов, таковы, что я мог бы их назвать подлинными буддистскими учеными. And this entails direct observation, for example, of the mind and the space of the mind, and the mental events, thoughts, mental images, dreams that arise within that space. И эти буддийские ученые, они занимаются именно наблюдением, научным наблюдением внутреннего пространства сознания. So, for example, one purely empirical or experiential mode of inquiry is called, in Sanskrit, shamatha. Shamatha means somebody say samadhi. It doesn't work, but I think samadhi is better. Just so the development of samadhi focused on the mind. Одно из состояний сознания, наблюдаемых в буддизме, называется санскритским словом самадхи, которое можно перевести. So even now, even nowadays there are, for example, Tibetan yogis or Tibetan meditators who will spend 8, 10, 12 hours a day for a year or longer just observing the mind and whatever arises within the mind. Среди современных буддистов в Тибете есть такие, которые 8-9-10 часов в сутки на протяжении года могут проводить вот в такой медитации, сосредоточенно наблюдая свое внутреннее пространство своего сознания. In the course of that, spending many, many hours over many months, gradually, naturally, there arise recent and distant memories, and many of the other contents of the subconscious become conscious. В результате вот такого длительного и интенсивного наблюдения в их сознании возникают, извлекаются на поверхность какие-то и воспоминания, и то, что можно назвать подсознанием. Until eventually one penetrates beyond this domain of the conscious and subconscious mind to an underlying dimension of consciousness, sometimes simply called subtle mind. Subtle mind. Ну и вот в результате этих самых таких напряженных усилий, долговременных, этим людям удается иногда проникнуть под или за пределы вот этого и сознания, и подсознания, и достичь того, что по-английски называется тонкое сознание. By nature, it turns out to be, it's a discovery, blissful. It turns out to be blissful. И это открытие, так сказать, субъективно переживается как некоторое Блаженство. Субъективно это переживается как блаженство. Это блаженство? Да. It turns out to be, that is, the discovery is, it's luminous, not in the sense that it's bright, like seeing a light, but luminous in the sense of being wide awake, brilliantly awake. Ну и вот это состояние описывается как некоторое, так сказать, светоносное или светлое, но не в том смысле, что человек видит какой-то свет, а в том, что его сознание каким-то образом, неимоверно, расширяется, пробуждается. And it is non-conceptual. При этом, так сказать, это не концептуальное, не понятийное какое-то, так сказать, сознание. A dimension of experience that is beyond language and beyond thought. Это такое измерение сознания, которое находится за пределами языка и за пределами мысли. This is not nirvana. Это не нирвана. Or any
exalted state Buddha nature, enlightenment is not. Это не то, что в буддизме называется там просветление или там достижение природы Будды. Нет. In the so some people here I think know Buddhism quite well. In the Dzogchen tradition, Dzogchen or Great Perfection tradition, this is known as the substrate consciousness. Substrate consciousness. Я думаю, что многие в этой аудитории знакомы. Вот я думаю, что в этой аудитории многие знакомы с буддизмом. Так вот. В традиции Дзогчен такое состояние называется, ну вот на санскрите алая виджняна, а по-английски это переводит как некое, ну, не знаю, субстратное сознание. Подсознание. Подсознание. Подсознание он употребляет. Он написано все. Это, не знаю, по-русски может быть и нет такого принятого перевода. Но вообще-то, but I will. I know there are Buddhist scholars here. I must explain. Okay. I'm not referring, very important, not referring to alaya vijnana according to the Chittamatra or Yogacara, Yogacharism. Not that. Вот для тех, кто знаком с буддизмом, я должен сказать, что термин алая вижняна употребляется здесь не как синоним термина Читтаматра. Нет, он не употребляется не так, как в Читтаматре, ну, да. И не ну, так... Да, но не так, как в школе Йогачара. Но там это просто... I'm setting то that... есть это другое значение этого термина. I'm simply setting that aside. I'm not refuting it, I'm not affirming it, but all of my references here are simply coming from the Dzogchen tradition, not from Читтаматра, and they're not the same. Я тут не буду полемизировать со школой Читтаматра или со школой Йогачара, я, так сказать, оставлю в стране. Я здесь буду говорить вот в терминах школы Дзогчен. So I don't want to get caught here, because there's a lot more interesting things to discuss. Я не хотел бы, так сказать, вот увязать в обсуждении этой проблематики. I would suggest, though, I would propose that what's being referred to here is none other than simply what is called subtle mind in Tibetan semtam. Simply, it's the same. Subtle mind. And do you have a Sanskrit equivalent? But it would be probably sukshma, but it simply means subtle. It's a very simple word. Ну, в общем, вот в тибетской традиции это называется тонкое сознание. It is that something very simple, and that is it is that dimension of consciousness into which the ordinary mind dissolves every time we fall asleep into deep sleep. It's what's left over. Можно считать, что это то состояние сознания, в котором каждый из нас часто впадает, когда, так сказать, глубоко засыпает. And likewise, it is that state of consciousness that is there at the very end of the dying process. It's that which into which your mind resolves at the end of the dying process. Ну, и это тоже состояние сознания, в котором, которое человек попадает в конце процесса умирания. In the Tibetan tradition, the access to that dimension of consciousness with full clarity is achieved by way of developing samadhi. Ну вот из тибетской традиции достижение такого состояния сознания практикуется вот через достижение того, что они называют самадхи. Yeah, and this is a very specific state of, so sometimes we can be technical, it's okay, I think, yes, we were philosophers here. And that is, this is called achieving shamatha. And shamatha means, you can translate this tranquility. But I will explain, that doesn't explain much. But first, achieving shamatha. На санскрите это дословно спокойствие, успокоение. This is equivalent, this is technical now, this is equivalent to achieving access to the first jhana. And the jhana is a state of meditative stabilization or absorption. Ну, опять-таки, используя технические термины, это однозначно достижение первой ступени дьяны. Дьяна, опять-таки, переводится в русском как... It is when you achieve access to the first jhana that you also have access to what is called the form of realm.
И вот когда вы достигаете этой самой первой ступени дьяны, вы также достигаете того, что в буддийской традиции называется камадхату. No, рупа-дхату. Рупа-дхату. From the камадхату, from the ordinary physical world, the камадхату, the desire realm, which is this world here, Moscow. Kama with low power. First. You may be right. I won't argue okay. Now. I thought it was small, but you could be right if you study Sanskrit well. But again, that's a small thing. But the point here is that when you achieve the state of samadhi, you gain access to another dimension of reality. Rupata. Говоря более простым терминологическим языком, вы выходите на какие-то совершенно другие уровни сознания, вот которые технически, так сказать, специально называют, что это рупа дхату. Чья-сан. So, but this is not in Theravada. It's clear it's in Theravada. We have a nimitta with sama, which are the archetypal signs of the earth element, the water, fire, air in this world. And the idea is, according to Buddhist cosmology, is that this physical world is actually, in terms of development of cosmology, is emerging from the former. И в буддийской философии понимается так, что данный мир развивается из определенных элементов, да, носителей определенных знаков, воздуха, земля и так далее. Первый элемент. So this is the important one. Это важный момент, необходимо его понимать. That the form realm is something, it is rather archetypal. И рупа-дхату это мир формы, это некая архетипическая такая it's not, вещь. It's not composed of atoms, molecules. Это не то, что состоит из атомов, молекул. It's more fundamental than our common constructs, human constructs of mind and matter as we commonly understand them. Нечто более фундаментальное, чем наше дуальное понимание мира, определенного на материальный мир и на сознание или на ум. And the idea again in the development of the cosmos, this physical world with mind and matter emerges from a more primitive, a more basic underlying reality. И, по сути, в эволюционном процессе этот внешний видимый воспринимаемый мир разворачивается из некой более глубокой подложки, из некой более глубокой подосновы. And the Buddhist theory is that the form realm itself, in terms of the evolution of the universe, emerges from formless realm. И поэтому в понимании буддийской эволюции рупа-дхату или мир формы, проявленной формы, развивается из арупа-дхату или мира непроявленного или бесформенного мира. Now the Buddhist hypothesis or the Buddhist claim here. Is that this is not simply theology or simply metaphysics? И буддисты не считают, что это теологический вопрос, это некие метафизические положения. On the contrary, the form realm and the formless realm can be experientially ascertained by going into deeper and deeper, subtler and subtler stages of samadhi. С буддийской точки зрения это вполне себе эмпирические реалии, и можно достичь прямого непосредственного восприятия как рупа-дхату, так и арупа-дхату. Посредством углубления в состояние ментального сосредоточения или самадхи. So I'm calling this a Buddhist special theory of ontological relativity. И я называю это особой или специальной буддийской теорией онтологической относительности или познавательной. The Buddhist assertion here is that everything we're experiencing here in terms of mind and matter exists relative to an underlying reality that is more primitive, more basic, and that is the form realm. Относительно в том смысле, что буддийское понимание реальности таково, что все, что мы воспринимаем и внутри, и вовне себя, существует относительно или условно относительно чего? Относительно некой более глубокой основы реальности. So it's not simply a matter of religion. И это не вопрос религии или верования. It's not at all something you can demonstrate simply with philosophical analysis. Но это и не то, что можно продемонстрировать просто так посредством легкого такого философского анализа, доступного всем. But if you put in 5 or 10,000 hours of meditative training, you may ascertain these for yourself. Если вы посвятите этому энное время своей жизни, 5-6 тысяч часов медитации, то вы сможете сами по этому убедиться на личном опыте. It does not require belief. In Buddhist doctrine. Это не подразумевает необходимости предварительного принятия на веру неких буддийских доктрин. And the Buddhists claim that these dimensions were already discovered before the Buddha. И буддисты спокойно заявляют о том, что эти измерения сознания, эта реальность была доступна в восприятии практикующих до возникновения буддизма как традиции. So this development of samadhi, of highly refined, extremely focused attention, was one of the great. How do you say the great innovations, the great discoveries of Indian culture?
И, по сути, это объявляется достижением индийской духовной культуры в целом, развитие такого узкосфокусированного, узконаправленного, единонаправленного самадхи или концентрации ума. Far more so than, let's say, the Greek civilization or the Chinese civilization, each having their own unique contributions, this was a great contribution of India. И в гораздо большей степени, чем вклады как бы, или достижения других цивилизаций древних, например, китайской или греческой, которые, безусловно, продвинулись очень сильно в каких-то других направлениях, внесли свои вклады. Здесь это больше индийская сфера. I'm proposing that this highly focused attention is like, is comparable to a telescope. И я в своем метафорическом ряду как бы сравниваю эту узконаправленную, сфокусированную внимательность нашего сознания с телескопом. Not for observing and exploring external space, but for observing and exploring the space of the mind. Но с телескопом направленным не вовне для исследования внешнего относительно нас пространства, но развернутого внутрь для изучения глубин нашего собственного бытия. So is there any comparable theory in modern science? Comparable? Similar. Есть ли какая-то сравнимая с этим, да, или соотносимая с этим, схожая теория в современной науке или нет? And I would suggest there is. Я считаю, что да, существует. This comes from a collaboration from the psychologist Carl Jung and the German physicist, Nobel laureate in physics, Wolfgang Pauli. Wolfgang Pauli, Нобелевский лауреат в физике, и Карл Юнг, в виде их сотрудничества, как результат их совместной деятельности, существует эта теория. They collaborated for 10-15 years in a lot of correspondence, proposing the existence of a dimension of reality called the Unus Mundus, a unitary domain of archetypes that can manifest as configurations of mental and physical phenomena. В процессе длительного сотрудничества 10-15 лет переписки и совместной работы они предложили существование некого измерения реальности, которое они называли Unus Mundus и Unus Mundus, unitary domain of archetypes, объединенная сфера архетипов, которые могут проявляться как конфигурации ментальных и физических феноменов. Wolfgang Pauli, who is one of the most brilliant among the pioneers of modern quantum mechanics, proposed that mind and matter emerge by a breakdown of the psychophysical symmetry of the Unus Mundus, such that in this model, mental processes emerge as psychic manifestations of archetypes, physical laws, physical phenomena emerge as physical manifestations of archetypes. The archetypes exist at a more primitive level. Итак, архетипы являлись существующими на более глубоком, примитивном, базовом уровне. И Вольфганг Паули, один из пионеров, так сказать, ранних ученых квантовой теории, предложил следующее понимание, что ум или сознание и материя развиваются или возникают посредством breakdown, что разбивания, дробления. Я помощь. Прорыв, архетипов, а физические законы рождаются или возникают как физические проявления архетипов. Психические, да, а это как физические. Psychonautism, occult, psychological. Wolfgang Pauli had quite a ferocious intellect. И интеллект Вольфганга Паули был довольно таким бурным и ferocious. Ferocious, he could be very intense, very critical. Напряженный очень. Критичный, очень такой смысл. He terrified many of his colleagues. И он ввергал в ужас многих своих коллег. But in proposing this theory, which was so unconventional, и предложив эту теорию, которая была очень и очень неконвенциональной, как бы непривычной, and a collaboration with psychologists, which was almost unheard of, и его сотрудничество с психологами, с Карлом Юнгом, что, в общем-то, было неслыханно по тем временам, he refused to allow their correspondence to be published until after he was dead. Он отказал в запросах на публикацию их переписки до тех пор, пока он не покинет этот мир. То есть он наложил запрет на публикацию. For fear of ridicule. For fear, because of fear of ridicule. Потому что он боялся насмешек. You might recall that Copernicus also did not allow his book to be published
until after he was dead. И интересно, что Коперник также запрещал публикацию своих работ до своей смерти. Исторический факт, что он запрещал публикацию своих трудов до смерти. For fear of excommunication. He has a fear of excommunication. Там было препятствие, была боязнь изгнания, как бы отлучения от церкви. I think you all know the scientific community can be very effective in excommunicating its own members when it wishes. Я думаю, что вы знакомы с этим явлением, что научное сообщество также может быть подвергательство, очень эффективно подвергать остракизму, изгонять, отлучать таких персонажей. One limitation of this very provocative theory. Одно из ограничений этой довольно провокационной, такой инновационной теории, которую он предложил, было в том, что никак нельзя было ее подвергнуть тестам каким-то исследованиям. Это интересная идея, да, гипотеза, но что физикам с ней делать? So its impact was negligible. Its impact, its influence on the scientific community was negligible. И поэтому ее влияние, ее тот эффект, который она произвела на научную общественность, был ничтожным. Can their theory implicitly be put to the test using Buddhist methods? Однако эти теории могут испытываться и проверяться опытным путем посредством буддийских методов. Here is a proposal. Вот предложение. Focus your highly intensified, like a laser type of consciousness, of focus attention inwards until you penetrate through the psyche, sempaka, to semtamo, or kujinashi. Пожалуйста, соберите свой ум в пучок, подобный лазеру, сфокусируйте его, да, и направьте его вне, направьте его, разгоните внутрь и исследуйте, как сказать, penetrate, проникновенно исследуйте глубины своего бытия, своего собственного сознания. Проникните через грубые слои ума, через обычную психику, достигнув тонких его состояний, сенчамо, тонкого ума, или то, что здесь именовалось как алая личняна в понимании традиции. And from that new platform, very much like a Hubble telescope, a platform beyond the distorting influences of the Earth's atmosphere, so it's just parallel, from that, then access, focus on, and discover these elemental archetypes, or tsama, in the form realm. И затем, выйдя на эту орбиту, где отсутствуют какие-то атмосферные загрязнения и препятствия, мы проводим аналогию с телескопом, орбитальным телескопом Хаббл, выйдя на эту основу или орбиту тончайшего ума, тонкого ума, мы располагаем там телескоп своего внимания и можем, изучая уже не вне препятствий, вне омрачений, вне тумана нашей обычной психики, наблюдать эти архетипы или тема знаки, да, знаки или символы, это было дословно переводе. And by moving even into subtler and subtler domains, analogous to higher and higher frequency of a laser, you may penetrate through the form realm, beyond that to the formless realm. И далее, повышая частоту, как бы этого в аналогии с лазером, да, мы можем истончать это внимание дальше и дальше, проникая во все более глубокие слои, выходя, трансцендируя, выходя за пределы мира форм, переходя в восприятие бесформенного мира арупата. And one may explore, investigate the relationship between these nimitta, these archetypal forms in the form realm, and our world here. And these are described in Buddhaghosa's text, the Visuddhimagga, how to make those explorations of the relationship between the archetypal forms and Vishriya. Visuddhimagga. Visuddhimagga. It's a commentary. Visuddhimagga, the path of purification, Navatthalilamba. И далее мы можем уже с таким очищенным восприятием, сфокусированным сознанием исследовать эти архетипы и связь с их проявлениями во внешнем наблюдаемом мире. И описывается это в определенных буддийских текстах и в комментарии Балийского канона Висуддхимагга, путь очищения, описываются эти техники так, как то, как это происходит. Сравнение наблюдаемых теперь воочию архетипов с их проявлениями во внешнем мире, мире формы. Text is 1500 years. Это 1500 лет. Now we move beyond this relative theory to, or this special theory to a general theory, a Buddhist theory. I would call it ontological relativity. It's the Madhyamaka view. Затем мы переходим к такой общей теории онтологической относительности, к буддийской теории, которая называется философия или теория срединного пути или Мадьямака в санскрите.
The central theme of this view, this is a philosophical view, is that all phenomena, objective and subjective, are devoid of or empty of inherent nature, svabhava, or identity, as they exist independent of any means of apprehension, of any means of observation or knowledge. Итак, теория, суть этой теории состоит в том, что объекты, как субъект, так и объект, лишены в основе своей какого-либо истинного самобытия или существования в силу собственной природы, то есть свабхавы. Empty of any kind of svabhava or identity, independent, and here's the crucial one, independent of the means by which they are known. So there's an independent. Давайте дословно, это важное определение пустотности, да, в понимании срединного пути, я прочту его дословно. Итак, в соответствии с воззрением срединного пути буддизма, все, что воспринимаемо нами, лишено или свободно от, ну, по-русски плохо, это лишено внутренней присущей природы, самобытной природы, или внутренней самоидентичности, идентичности, независимой от способов, которыми это познается. So, иными словами, зависимо полностью это от способа познания его. The implication would be that those objects that we see perceptually do exist, of course, but they do not exist by their own nature independently, but they exist relative to the mode of perceptual awareness. Иными словами, все те объекты, которые мы наблюдаем, и мы сами не существуют сами по себе, вне зависимости от нас, их наблюдателя, да, не являются вещами в себе, но существуют в связи, в взаимозависимости с тем, как и кто их воспринимает. So, for example, colors do exist, we see them. Цвета существуют, объекты существуют, не так-то мы видим все их. They seem to be out there. Они кажутся нам там, самосущими. The colors that we perceive, though, the qualia, the actual colors we see, do exist, but relative to our visual perception of them. Они существуют, да, там вовне, но лишь относительно нашего внутреннего восприятия их. And visual perception arises relative to the visual objects that we perceive. А наше визуальное восприятие, визуальное сознание в буддизме возникает, рождается через или посредством или взаимосвязанности с наблюдением этих цветов вовне. They are mutually interdependent. Они взаимозависимы. Neither the visual perception nor visual objects exist as the thing on sich by their own independent inherent nature. И не визуальный объект, воспринимаемый визуальным сознанием, не визуальное сознание, воспринимающее его, не существует как самобытные, самодостаточные вещи в себе, истинно. And likewise for phenomena that we know only conceptually. И то же самое относится к феноменам, которые познаются лишь посредством концептуального ума, умозрительно. For example, например, justice. Справедливость. Nobody sees justice with the eyes. Никто не видит справедливость с глазами. But we recognize it conceptually. Но концептуально, да, в плане идеи мы это схватываем, мы это постигаем, о чем речь. An electromagnetic field traveling through space. Электромагнитные поля, пронизывающие пространство. Nobody ever sees an electromagnetic field. Никто их не воспринимает визуально. But we have a concept of what an electromagnetic field is. Но у нас есть концепция вполне определенная, что такое электромагнитные поля. They do exist. Они существуют, relative to the mind that conceives them. Но лишь в отношении ума или относительно ума, который помышляет их, да, в данном случае. And the conceptual mind does exist relative to the concepts that it formulates. А концептуальный ум существует относительно того, о чем он помышляет, относительно тех концепций, которые он осмысливает. We find any parallel. It's only a parallel, not equivalent. Something analogous that would suggest maybe some interaction in modern physics. А в современной физике мы можем найти некие параллельные этому, аналогичные этому вещи, не идентичные, я подчеркиваю, но параллельные, которые помогут нам понять это. John Archibald Wheeler was one of the perhaps two most distinguished American theoretical physicists in the latter half of the 20th century. Во второй половине 20 века Джон Арчибальд Уиллер был одним из двух, наверное, наиболее выдающихся физиков-теоретиков. He did his research at the Institute for Advanced Studies at Princeton. В Принстоне он проводил свои исследования. And Richard Feynman, for example, his counterpart on the West Coast at California Institute of Technology. И Ричард Файнман. Ричард Фейман.
Ричард Фейнман, профессор Калтеха. Да-да. Я в курсе, я его читал. Его а Ричард Фейнман, который был его, так сказать, парой в этом условном тандеме, работал на западном побережье и, соответственно, в калифорнийском Калтеке. For theoretical physics in America, latter part of the 20th century, these two were the big heavyweights. Это два таких тяжеловеса были, можно сказать, в теоретической физике второй половины 20 века в США. John Wheeler, coming from the context of a field called quantum cosmology, proposed that the universe consists of a strange loop in which physics gives rise to observers and observers give rise to physics. So a mutual interdependence. Исходя из поля знания, именуемого квантовой космологией, да, Джон Уиллер утверждал, что, или предполагал, что Вселенная состоит из... Тут мне помощь... Странные петли. Странные петли, да, в которой физика порождает наблюдателя, а наблюдатели порождают физику, да? So he pointed out the obvious, and that is the conventional view, the materialistic view, is that most primary is matter. From matter we derive information. From information we have observers who pick up the information. So that's the standard sequence. Again, the notion of emergence, matter being absolutely primary, out of that information, out of that we get observers. И здесь он как бы рассматривал постулат, принятый материалистический постулат, что обычное объяснение, гласящее, что материя первична, материя абсолютно первична, она дает рождение информации, информация воспринимается неким наблюдателем, который ее анализирует, да, принимает внутрь и воспринимает. И он развернул эту цепь последовательность в обратном направлении. От observer, от наблюдателя к материи. Recall the general proposal by Andre Lint, that what is fundamental, what we know more indubitably than anything else is our perceptions and not matter. Это возвращает нас к мысли Андрея Линде, который говорил о том, что наиболее фундаментально, наиболее базово, то, что наиболее знакомо, как бы доступно нам восприятие, это как раз сознание внутреннее наше. In this view, because there are observers, we can speak of information. From the information that we glean from our measurements, we conceive the category of matter. И будучи наблюдателями, мы получаем некую информацию, данные и параметры, да, и основываясь на этих данных, на этих параметрах, мы как бы склеиваем вместе, создаем целостность реальности. It's a radical reconception of the universe. И это было таким радикальным переосмыслением концепции Вселенной. Viewing the entire universe now as an information processing system. Воспринимая всю ее как некий процесс переработки, обработки информации. From which the appearance of matter emerges as a secondary or derivative level of reality, no longer primary. В котором материя становится производным или вторичным, а процессом, вторичным аспектом, произрастающим, возникающим из сознания, из воспринимающего. At first glance, this may seem to defy common sense. На первый взгляд, это может показаться противоречащим здравому смыслу. And that is, the general consensus is the universe now is about 13.7 billion years old. А ведь по общему мнению Вселенная на сегодня насчитывает 13 с лишним миллиардов лет, да? Since the Big Bang. С момента большого взрыва. Our planet is about 5 billion years old. А планете нашей, планете Земля, около 5 миллиардов лет. Homo sapiens sapiens about 100-150,000 years old. 150 примерно тысяч лет по разным плюс-минус, да, насчитывает род Homo sapiens, которому принадлежат современные люди. Мы. If this is true. Obviously, the physical universe existed before human beings came along. Если это истинно так, то тогда Вселенная существовала долгое, очень долгое время до появления нас как вида. So this is the strange loop. И вот эта странная петля, да? Да, правильно. It's a strange loop. Yes, it's true. This is our view of the universe. Matter was first. And living organisms came much later, and human beings much later. So it's true. Да, и в этом странность этой петли, видимо, да, что действительно Вселенная гораздо старше, если все согласны, чем сознание в виде Homo sapiens, которым мы являемся, и каким-то образом материя предшествовала во времени, в линейном времени сознанию. But where does the view come from of this 13.7 billion year history? Откуда возникает вообще видение и восприятие этой 13 миллиардов лет?
from observers, из наблюдателя, who are gaining information, которые собирают информацию, by making measurements, измеряя, наблюдая. But there is no information without there being someone who is informed. Но нет информации без того, кто мог бы быть ею информирован. And out of the information from our measurements, we do conceive and define the very category of matter. И посредством информации, которую мы собираем в ходе наблюдения, мы и определяем материю как таковую. So matter emerges from information that comes from observers, but observers come from matter. Итак, материя возникает из наблюдений, делаемых наблюдателем, которые возникают из материи. We can say there are three elements here. Мы можем сказать, здесь три элемента у нас имеются. That about which one is informed. То, о чем мы информируем, The process of information and the fact of information. Процесс информирования и сам факт информации. And the one who is informed. И получающий, да, то есть тот, кто информируется. But the three are mutually interdependent. Они, эти три, взаимозависимы, связаны с друг с другом. If there's no information, не будет информации, there's nothing about which you're informed. Не будет того, о чем мы. If there's no one who is informed, there's no information. Нет получающего информацию, не будет информации. But if there's nothing about which you're informed, there's no information or anyone being informed. Нет объекта, относительно которого нас информируют, не будет ни информации, ни воспринимающего. Buddhists call this pratityasamutpada. Pratityasamutpada на санскрите называется это буддийское понятие взаимозависимого происхождения. If you're now to one person who is widely regarded as either the foremost or among the foremost. Experimental physicist working in the foundations of quantum mechanics. Anton Zeilinger, the Austrian physicist. Австрийский физик Антон Зайлингер, правильно? Один из ведущих экспериментальных физиков, работавших в квантовой физике. I'm very, very happy to say I know him personally. Я рад заявить, что лично имею удовольствие быть с ним знаком. He's attended two of our Mind and Life meetings. Он участвовал в двух из наших конференций Mind Life. And I must say, I have found him to be a brilliant and open-minded thinker, as well as a brilliant experimentalist. Я нахожу его действительно блистательным мыслителем, с очень открытым умом, восприимчивым умом, помимо того, что он блестящий также экспериментальный физик. He's also a true empiricist, in my experience with him, very radically an empiricist. И он такой радикальный, рафинированный эмпирист в моем восприятии. So he makes this provocative comment. One may be tempted to assume that whenever we ask questions of nature or the world there outside, there is reality existing independently of what can be said about it. We will now, and that is the assumption of metaphysical realism, that it's already there and we're simply representing it, discovering what's absolutely out there. But then he, so here's the revelation. He says, we will now claim that such a position is void of any meaning. This implies that the distinction between information knowledge and reality is devoid of anything. И вот его заявление, первая часть его излагает позицию классической, так сказать, классического материализма, и вторая ставит ее под сомнение. Может быть, велик соблазн поверить в то, что, или принять на веру то, что какие вопросы бы вы ни задавали относительно природы, давайте. Можно поддаться искушению предположить, что когда мы задаем вопросы о природе, о мире, вне нас, то действительно существует некоторая реальность, независимо от того, что о ней может быть сказано. Так вот, теперь можно утверждать, теперь мы будем утверждать, что это утверждение лишено всякого смысла. И из этого следует, и это предполагает, что различие между информацией, то есть знанием с одной стороны и реальностью с другой, лишено всякого смысла. Then if we Buddhism, maybe you can. Yeah, sure. So now we're back to Buddhism. So we're going to flip-flop.
Oh yeah. Again, interesting ideas. Any way to put to the test of experience. Теперь можно перейти обратно к буддизму. Тоже, значит, опять-таки, к идее, которой можно подвергнуть каким-то экспериментальным проверкам. Clearly, there's no time to go into detail. Нет времени вдаваться в детали. But the philosophical assertions of the Madhyamaka view are put to the test of experience in the contemplative practices known as vipassana or insight meditation. Но можно сказать, что некоторые концептуальные положения школы Мадьямака подвергаются действительно экспериментальной проверке во время той медитации, которая на санскрите называется випашьяна. Especially probing into, with a special focus on, the nature of the mind and its role in the natural world. И вот по поводу этой медитации именно проверяется, испытывается природа ума и ее роль в природе. And in the practice called Dream Yoga or Nyanamina, Dream Yoga, just straight to translate. Dream Yoga. Dream Yoga, yeah. Есть некая практика, которая называется йога сновидений. Which begins by waking up to the fact that you are dreaming while you are dreaming. While you're dreaming, you know you're dreaming, and then you start conducting experiments. It's called lucid dreaming. Значит, вот предполагается, что в ходе вот этой йоги вы спите и осознаете, что вы спите, таким образом начинаете вот анализировать это свое ощущение сна во время сна. I just learned that one of the conferences of the Mind and Life conference is called Sleeping, Dreaming and Dying. The book based upon that conference has just been translated into Russian. Sleeping, Dreaming and Dying. Now it's in Russian. So you can learn more about it there. Sorry. Есть, одна конференция была посвящена полностью этой теме. Сон, сновидение, умирание. И материал недавно переведен. Книга вышла на русском, так что вы сможете ознакомиться с этим. Okay, good. Finally, we go to the deepest level. К самому глубокому уровню перейдем. This is the view from the tradition of Tibetan Buddhism called Dzogchen, or the Great Perfection. Есть традиция тибетского буддизма, называемая Великое Совершенство, или Dzogchen. It bears much in common with the broader, how do you say, school of simply Vajrayana Buddhism. Is it part of Vajrayana? It's part of Vajrayana, yes, definitely. Входит в более, так сказать, широкую общность буддистскую, которая известна под именем Vajrayana. Here the view, fundamental view, is that this physical, this world that we're experiencing, nature, the natural world, emerges from an implicate unity, so it's not internally diverse, of three elements. Ну вот в этой школе предполагается, что мир внутренний, в общем-то, единый, но возникает из трех таких изначальных элементов. Sanskrit, first element, Dhammadhatu. Вот первый из этих элементов называется which I'll translate as the absolute states of phenomena. Это можно перевести, переводится как абсолютное пространство явлений. Jnana in this context means the deepest dimension of consciousness, primordial consciousness. Второй элемент называется, значит, на санскрите jnana, и в данном случае это переводится как некоторое, так сказать, первоначальное, или как сейчас по-русски иногда говорят, примордиальное. Это не просто идиотское слово, это думали. Примордиальное говорят. Ну, это значит исходное, которое всегда было, да. изначальное сознание. It's okay? Good. In Tibetan, the primordial aspect, never mind, too complicated. And then thirdly, on this, it really is a transcendent dimension of reality, also an element of energy, primal energy, jnanavayu. Третий элемент, который называется «Джняна-вайо», буквально я бы перевел «Ветер знания». In short. Но, значит, вот перевод такой технический, некая, опять-таки, изначальная, исходная энергия. In short, a dimension of reality that transcends concepts. Это, опять-таки, вот тот аспект реальности, который выходит за пределы любых понятий.
So these are concepts we are superimposing upon that reality. И это, так сказать, мы всего лишь обычно навязываем реальности какие-то свои понятия, свои представления. And it's said that this dimension is exists in the fourth time. It's beyond time. It's fourth time beyond past, present, future. Так сказать, вот утверждается также, что эта реальность существует как бы вне времени. Time is very short, and I don't want to. I want to be able to finish within no more than 10 minutes. So, glad to fortune, I want to leave time for my distinguished colleague. The 19th century Dzogchen master by the name of Duzhong Nyingma gave a nice analogy to give some sense of this ground, this altered dimension, is present in the mind streams of all sentient beings. Since it's a Buddhism, maybe it's easier for him. This ground, the yin jiwa, dundabiji, I think, can you do it? Дальше из него идет такое специфическое высказывание. Ну, я не знаю, можно, наверное, его перевести. Что вот это... Итак, эта основа присутствует в потоках сознания всех живых существ, всех чувствующих существ, но она плотно... Сжато, обернуто дуалистическим цеплянием, перехвачено дуалистическим цеплянием, двойственным цеплянием. И рассматривается как внешнее, рассматривается как твердое и обществленное, некое материальное. Это подобно воде в ее естественном жидком текучем состоянии, которое замерзло на холодном ведру. Это происходит в силу двойственного цепляния или цепляния за дуальность, за двойственность. Back to science. And the science's question is quantum cosmology. I have to emphasize, this is not New Age science. It's a very, very sophisticated union of the principles of quantum mechanics to the entire universe. It's not New Age. This is straight from John Wheeler. Речь уже шла выше о Вилере, который, и он именно занимался этой квантовой технологией. I think since time is running out, can you simply read and translate what's there? I think that'll be shorter. It's pretty clear. These are the principles of quantum cosmology according to John Wheeler and other Вот здесь изложены три принципа этой самой квантовой космологии, согласно Джону Уиллеру. Мне предлагается просто их перевести, чтобы не терять время. Когда нету наблюдателя, мы имеем всего лишь мертвую Вселенную, которая не развивается во времени. И это подразумевает ключевую роль участника, наблюдателя в самонаблюдающей Вселенной. Первое положение. Второе. Вселенная становится живой и зависимой от времени только когда некий наблюдатель, участник разделяет ее на две части, на субъективного наблюдателя и, так сказать, остальное, то есть на объективную Вселенную. И волновая функция вот этой остальной объективной Вселенной зависит от времени, измеряемого наблюдателя. Допустим, такого перевода.
основания. Третье положение – эволюция Вселенной и всего в ней, включая саму жизнь, возможно только относительно наблюдателя-участника. Okay. I think you did better. And now the relativity of space with respect to quantum cosmology. Just more. I think about it. Речь пойдет о относительности пространства, ну тоже, так сказать, идеи вот этой квантовой космологии. Онтологическая. А? Онтологическая относительность. Ну, онтологическая относительность пространства. Значит, Вселенная началась во вполне симметричном, но не стойком вакууме, в котором все силы природы были между собой неразличимы. По мере того, как Вселенная расширялась, она прошла через несколько фаз, так сказать, нарушения, разлома симметрии. И эти фазы привели к развлечению между силами, к развлечению существующих сил на гравитационные, слабые, электромагнитные и сильные. Если я правильно физически. Значит, настоящий, ныне имеющийся вакуум обладает гораздо меньшей симметрией, чем исходный высокотемпературный вакуум. Примерно так же, как лед, гораздо менее симметричен, чем вода в жидком состоянии. По мере того, как Вселенная охлаждалась, переходя от состояния, так сказать, растаявшего вакуума к нынешнему состоянию замерзшего вакуума, изначальная симметрия также нарушалась в различных отношениях, различными способами. Дальше высказывание некого Стивена Вайнберга или Вейнберга. Нобелевский лауреат. По физике, да? По физике, конечно. Но это, так сказать, видение мира, которое мы видим вокруг нас, это тавтология тоже. Ну хорошо, вот то, что мы видим вокруг нас, это всего лишь несовершенное отражение более глубокой и более прекрасной реальности. Okay. And now we must come to a close. So just two quotes from John Wheeler and then the very famous Stephen Hawking on the same theme, but now the relativity of time. That was on space and now time itself. Теперь пойдут две цитаты об онтологической относительности времени. Первая цитата из вышеназванного Джона Арчибальда Уиллера. Неверно думать, о прошлом, о неком прошлом, как уже существующем во всех деталях. Прошлое – это всего лишь некий теоретический концепт. Прошлое не имеет существования, помимо того, как оно засвидетельствовано, зафиксировано в настоящем. Значит, решая, какие вопросы наше, так сказать, оборудование, нацеленное на количественные измерения или на регистрацию каких-то квантов, вот, решая, какие вопросы это наше оборудование будет ставить в настоящем, мы получаем неоспоримый выбор относительно того, что мы можем сказать о прошлом. И, значит, теперь цитата из Стивена Хокинга, если я не ошибаюсь, тоже известный физик. Значит, каждая возможная версия единственной Вселенной. Отдельная Вселенная. Отдельная из многих. Одно из многих Вселенных. Значит,
эксперимент. Когда вы делаете измерения, когда вы производите некоторые измерения, вы выбираете из некоторого набора возможностей некоторое подмножество, так сказать, историй, которые, так сказать, также имеют общие специфические черты, которые вы подвергаете измерению. И история Вселенной, как вы себе ее представляете, есть производная от этого подмножества историй. Другими словами, вы сами выбираете ваше прошлое. It needs a lot of commentary, and we don't have time. So, can it be tested? Can this theory be tested? Можем ли мы проверить все эти теории? A core hypothesis from Andre Lint, right through Stephen Hawking, John Wheeler, is that the role of the observer is fundamental to the very nature of the universe that we experience. Ну, как видим, вот общее во всех этих высказываниях и Линда, и Уиллера, и Хокинга заключается в том, что, так сказать, все зависит от позиции наблюдателя. What is missing in modern physics is any sophisticated means of investigating consciousness itself. Но вот то, что, на мой взгляд, не хватает современной физики, это именно способы изучения, измерения вот этого самого сознания наблюдающего. And possible multiple dimensions of consciousness. И, может быть, многомерности этого сознания. This is the central theme of the practice of Dzogchen, the great perfection. Но именно это является центральной темой медитации в школе Dzogchen. And of Vajrayana Buddhism in general. И в буддизме Ваджраяны в целом. To put this hypothesis to the test of experience. Именно вот этими методами можно, так сказать, совершить проверку вот этих, так сказать, вышеназванных гипотез. So, is there any way there could be collaboration between physicists and contemplatives? And what? And contemplatives, meditators. Значит, все-таки могут быть какие-то пути сотрудничества между физиками и, теми, кто предается медитации. Simply as a series of hypotheses that are interesting to think about, but they don't go anywhere. Simply as hypotheses, we talk about them, and then we stop talking about them, and there's no advance, there's no progress. Вот выдвигаются какие-то гипотезы, но пока никакого дальнейшего прогресса в этой области не существует. So just as we have neuroscience laboratories, we have astronomical observatories, I'm suggesting we should also have contemplative observatories. Вот и подобно тому, как у нас есть астрономические обсерватории или какие-то, так сказать, лаборатории, изучающие невролог, как это по-русски называется. Where people are trained as intensively. Неврологические исследования. Таким же образом, мы должны иметь некоторые обсерватории или лаборатории для изучения сознания. Where people contemplatives are trained as intensively and rigorously. As people who get a doctorate in neuroscience or astronomy. Да, в которых бы вот люди обучались бы вот методом этой самой медитации, интроспекции, столь же научной, столь же строго, как люди обучаются астрономии или медицинской неврологии. This does occur nowadays in Tibet. People are meditating 10-20 years, 12 hours, 14 hours a day. Можно сказать, что нечто подобное существует сейчас в Тибете, где вот некоторые люди там медитируют. And of course, we have highly trained neuroscientists, psychologists, physicists doing their own research. А с другой стороны, есть тут физики и биологи, которые делают исследования в своей области. But for the most part, the physicists don't collaborate with neuroscientists. Но обычно физики не сотрудничают с биологами. Or with psychologists. Или с психологами. Let alone with contemplatives. Совсем, конечно, нет никакого контакта с теми, кто медитирует. And the contemplatives are not collaborating with scientists of any kind. А те, кто медитирует, не имеют никаких контактов с людьми науки. But if there were a collaboration among all four groups, если бы мы каким-то образом смогли бы осуществить сотрудничество между этими четырьмя группами, their modes of investigation may complement each other, то, может быть, эти четыре направления исследований могли бы каким-то образом дополнить друг друга.
might result in a way of experientially testing the hypotheses of Jung and Wolfgang Pauli. И, может быть, тогда мы нашли бы какие-то способы экспериментально проверить гипотезы вот, Юнга и Паули. Джон Уиллер. Да, гипотезы Джона Уиллера и Стивена Хокинга. And perhaps catalyze the first true evolution in the mind sciences. И, может быть, таким образом мы смогли бы стабилизировать подлинную эволюцию в науках о жизни, науке о жизни. Each of these is worked independently. До сих пор все эти направления существовали независимо друг от друга. But the collaboration would be unprecedented. The collaboration among them would be unprecedented. И таким образом сотрудничество между ними было бы чем-то беспрецедентным. So that's what I'm proposing as the way forward. И вот я именно это и предполагаю как магистральный путь дальнейшего развития. So thank you for your patience. I know the translation is quite difficult, so thank you both. Спасибо за внимание.